Дорогие друзья, всех приветствую на своем канале. В сегодняшнем видосе хочу вам показать, наверное, первый и честный разгон депозита. Как он происходит вживую. В этом видео будут все минусы, которые были у меня, все мои ошибки, вы увидите все это, то есть живая торговая сессия без единой склеечки от и до. 30 минут живой торговли. До какой суммы мне удалось разогнать свой депозит, вы узнаете в конце видео, и какие ошибки я совершил, тоже узнаете в процессе этого видео. Пользы также будет предостаточно, поэтому присаживайтесь поудобнее. Желаю вам приятного просмотра. Поехали. Так, друзья, австралийский доллар, канадский доллар, TradingView, с него начну свой анализ. В предыдущих видео уже объяснял, почему на TradingView анализировать все валютные пары удобнее, посмотрите, если не видели. Начинаю с отметки горизонтальных уровней. Первый выстраиваю по минимумам. Видно невооруженным взглядом, цена уже начала реагировать на этот уровень, так что прекрасно. Мы берем его в расчет. Следующий построю немножко повыше. Таким образом получу коридор, в который теоретически сейчас у нас должна зажата быть цена. Чтобы ситуация начала отрабатывать себя так, как я хочу, цена должна коснуться верхнего уровня и затем уже начать свое снижение. Обратите внимание, что торгую и анализирую на 5-минутном таймфрейме на TradingView. Минута, так как цена уже почти у уровня, сделка на $10. Хочу показать вам сегодня возможный разгон депозита с $10. Посмотрим, что получится из этого. На более старшем масштабе могу передвинуть немного горизонтальный уровень вверх и увидеть, соответственно, точку, которую должна коснуться цена. Чтобы все было понятно, обрисую. Смотрите, мой план таков. Цена касается данного уровня и затем начинает свое снижение. Без касания эта теория будет нерабочая. Вот поэтому дожидаемся касания и затем уже открываем шортовые сделки. Так, ну с этой сделкой вроде все неплохо, хотя непонятно. Друзья, разгон депозита рискованная тема, что никому еще раз не желаю заниматься им на дистанции. Это мои сделки за сегодня. Я разогнался, начал в 12 минут, закончил в 24. Просто такая разминочка была, в принципе, все. Как раз сделка закрылась, 3 пункта. Вот, все было неплохо, запасы хорошие, поэтому думаю, что рынок сегодня на моей стороне, мой анализ меня не подводит, и торговая сессия получится красивой и интересный, познавательный для вас. Друзья, ускорю это видео на 1.25, чтобы вы не теряли свое время лишний раз, поэтому если увидите отставание по тайм-коду, не переживайте, это не какой-то глюк, это я просто ускорил видео. Вы получите точно такое же количество информации, только за более короткий промежуток времени. Я ценю ваше время, ценю свое время. Для нас время – это самый ценный ресурс. С началом новой минуты открою сделку в лонг, так как цена еще не коснулась уровня, который я чертил, и посмотрим, что из этого получится. $19,2 ровные. Поехали. 3 минуты для того, чтобы, возможно, сейчас график нарисует нам еще одну красную свечечку, а затем цена пойдет к этому уровню. Поэтому за 3 минуты мой прогноз должен себя отработать. Или нет, или я лох. Все тоже может быть. Так, еще раз, план мой таков. Касание уровня – первый момент. И затем от него цена у нас начинает снижаться. В целом, друзья мои, вот к этому уровню. Ну, то есть это наиболее логичное развитие событий на данной валютной паре. Вот. Друзья, если кому-то нравится формат такой торговли, где я провожу живые торговые сессии, объясняю, как ведется анализ, чем я руководствуюсь при открытии сделок, на что обращаю внимание, то, пожалуйста, поддержите лайком, комментарием. Мне будет, во-первых, очень приятно, а во-вторых, я буду понимать, что вам такой контент и формат моих видео нравится больше. Обзоры по индикаторным торговым стратегиям я отснял уже бесчисленное множество. Видите на моих каналах множество видосов по ним. Поэтому сейчас я пришел к такому теханализу. Ну, в принципе, это то, с чего нужно начинать прям новичкам. Если вы не умеете торговать правильно по уровням, то грош цена вашим индикаторам. Один индикатор вас не спасет. Индикатор начинает работать только в том случае, когда вы понимаете теханализ рынка. Пока не совсем понимаю, куда движется цена. Давайте поиграемся с уровнями. Никто вам не запрещает свои же уровни двигать, менять точку зрения. Если вы упертый баран, то грош цена вашему анализу, еще раз. Поэтому нужно быть лояльным графику. Он не обязан и не должен двигаться так, как вы этого себе хотите, так, как вы это себе придумали в голове. Поэтому уровни плавают. Вообще такого даже момента, как уровни, наверное, нет. Больше актуальнее говорить зоны, просто я уже привык говорить уровни. То есть зона может себя отрабатывать, но не обязательно цена должна коснуться непосредственно того или иного момента. Так, ладно. 40 секунд в запасе есть, но я не думаю, что что-то изменится. Вряд ли придет какая-то огромная бычья свеча. Но я и не понимаю, почему так движется цена, если честно. Окей, знаете, что я подумал? Давайте я покажу вам реальный разгон депозита от начала до конца. То есть сейчас сделка закроется, я выведу еще $10,
и начну с самого начала. Вы это увидите. То есть я сделаю разгон депозита без всяких склеек. Посмотрим, сколько у меня это займет времени. Может быть, из этого получится что-то интересное. То есть вот буквально, да, на ваших глазах вы увидите то, как на самом деле проводится разгон депозита. Что, ребята, он не получается с первого дубля. Это все сказки. Так, поехали. Это вот действительно интересный формат. По крайней мере, для меня это что-то новое. Я вот прямо сейчас это решил сделать для вас. Если вы на этом моменте и вы смотрите, то, пожалуйста, лайк с вашей стороны будет для меня прекрасным показателем того, что вы заинтересованы. Чуть сдвину уровни, еще $10 лонг, но по большому счету ничего не изменилось. То есть касание верхнего уровня должно произойти, и только потом цена должна начать свое снижение к уровню поддержки. То, что она сейчас коснулась, ну окей, но пробоя, я думаю, не будет. Поэтому еще 3 минуты мы откроем сделку в лонг. Единственный плюс такой торговли, я имею в виду разгон депозита, это то, что я сейчас сижу максимально расслаблен. То есть мне все равно, получится у меня, не получится. Я хладнокровен максимально. 6 лет опыта на рынке мне это делать позволяет. Но для тех, для кого каждые $10 это большая сумма, заработанная, так скажем, кровью и потом, разгон депозита перестает быть такой веселой, интересной историей, правильно? Поэтому, друзья, если вы не хотите терять свои деньги, то есть здесь одна ошибка, и ты ошибся, все, больше ничего не будет. Если вы не хотите терять свои деньги, то, пожалуйста, не лезьте в эту историю. Я просто показываю, что возможно и такое. Пока время идет, давайте расчерчу еще один график. Правда, 55% выплат, но все равно ладно, мы оставим. У нас краткосрочный восходящий тренд. Восходящий тренд к уровню сопротивления. Возможно, то есть если цена коснется линии тренда, как видим, эта линия тренда себя час последних прекрасно отрабатывает, мы откроемся в лонг. Да и пофигу, что там будет небольшое количество выплаты. Главное, чтобы баланс рос, друзья. Да, кстати, еще к слову о том, многие избегают валютные пары с низким процентом выплаты, но зря, потому что на самом деле они максимально спокойны и предсказуемы, как видели вот сейчас, да, австралийский доллар, японскую иену. Четкий тренд, и все. На этой же валютной паре я хочу видеть вот такую же картину. Смотрите. Видите? Чик-чик. То есть четкая проторговка в рамках вот этих вот двух линий. Здесь, правда, был немножко выход. Возможно, поэтому верхний уровень сместился, кстати, из-за того, что был небольшой пробойчик. Интересно, что из этого получится у меня. Ну ладно. То есть, видите, из-за того, что пробой был, уровень нижний немножко сместился. Тогда и верхний будет смещаться. И вот такой коридор мы получаем уже здесь. Даем. Надолго вы, наверное, сегодня со мной вместе здесь. Но, опять же говорю, все, я выбрал цель, я не сдамся, я буду начинать заново. Вы просто будете видеть, почему и как получается разгон депозита. С какой попытки у меня это получится, я не знаю. И вот такие движения рынка, то есть, опять же, я не могу никаким образом предугадать и предсказать. На балансе у меня 158 тысяч, поэтому, в принципе, у меня бесчисленное множество попыток. 15 800, если быть точным. Одна из них точно должна увенчаться успехом. Возможно, нужно на время остановиться с этой валютной парой, но мне хочется разгадать ее загадку, если честно. Ладно. 55% тоже уберу. Не то, что нужно. Сегодня буду торговать чисто по уровню. Смотреть, как работают свечи. Подключать еще параллельно свечной анализ сюда. Но в основном это уровни. Почему так удобно анализировать график на TradingView? Потому что, смотрите, вы видите полную картину происходящего. То, что происходило за несколько дней. Сейчас только единственное, что вот все, прогружается график. Вы видите полную картину за несколько дней. То есть уровни вы можете построить гораздо больше на TradingView, которые будут работать и сейчас. Поэтому не ленитесь. Это отнимает чуть больше времени, но это снижает риски. На Pocket Option вы видите только то, что было за последние сутки. Вот смотрите, реакция пошла. Реакция пошла. Можно даже чуть выше сейчас это сделать. Единственное, мне не совсем нравится здесь инструмент, когда работаешь без мышки с тачпадом. Вот эти вот уровни чертить сложновато. Так, все, вроде приноровился. Так, реакция пошла на уровень. Ну что, еще одна попытка. Попробуем вернуть цену к уровню. Смотрите, почему так? Сейчас цена у нас будет торговаться вот в этих рамках.
То есть, возможно, движение вверх, но в основном, так как тренд у нас, смотрите, то есть, опять же, обращаем внимание на тренд. Тренд у нас сейчас нисходящий. Правильно? Правильно. Цена уперлась в уровень, но к этому уровню она и должна прийти. То есть, она будет свою работу основную совершать около уровня, который вот я только что заранее подсветил. Сейчас для нас, опять же, первое, да, что обращаю внимание, это нисходящий уровень. Сейчас для нас самое главное, чтобы реакция была не такой большой, чтобы отката не было большого. И цена обратно вернулась к нашему уровню. Что-то у меня с масштабированием сегодня вообще не ладится так. Почему это? Техника сошла с ума. Я схожу вместе с техникой с ума тоже. Друзья, я ненавижу, как у меня работает что-то некорректно. Это сразу... Давайте все уберем. Это сразу заставляет меня нервничать. А нервничать я не люблю. Так, в чем проблема? Вот все. Господи, плохо быть тупым. Так, что, прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Уровень тянет к себе цену. 3 минуты. Это хорошо. Вот такие сделочки у нас сегодня пока имеются. Ну ладно, не так страшно. Я доведу этот разгон до ума. Я приложу к этому все силы, все свои усилия. И сделаю все по максимуму. Ребят, помните, пожалуйста, что рынок иррационален. Это машина, которая не должна вас никаким образом слушаться. Я вот в рынке сейчас с моими 10 долларами, это просто, мельчайшая частичка, просто, какая-то пыль, на которую рынок даже внимания не будет обращать, то есть ему все равно. Поэтому миф о том, что здесь что-то подкручено, кто-то там отслеживает ваши сделки, пытается вас выбить, это все бред. Еще раз показываю, почему должна быть именно такое движение. Следующую сделку буду открывать здесь. Смотрите, в принципе, как бы мы его-то и дождались, на самом деле, этого движения. То, что я вам прогнозировал. Касание было чуть не такое, как я хотел, но оно было. Прощения прошу. И вот теперь, по идее, должен идти пробой. Посмотрим. Ладно, не буду спешить, чтобы потом не оказаться балаболом. В принципе, вот уже. Если сейчас мы видим подтверждение здесь в виде красной свечи, которая закрепится, следующий тоже будет у нас красный график, будет снижение. Для этого нужно, чтобы цена закрепилась ниже уровня. Так, отлично. Предыдущая сделка в плюсе. Давайте дождаться 20 секунд. Если цена закрепляется ниже уровня, то я открываюсь в шорт, так как это пробой уровня. Наконец-то он случится, и мы сможем его отработать. Видите, да, то есть то, что я говорил, то, что я чертил, в принципе, структура примерно похожая и отрисовалась. Нет, здесь не будет сделки. В общем, структура примерно похожая отрисовалась, только единственное, не в то время, не в том месте. Да? Примерно похожие графики, взаимная корреляция есть. Давайте прям, ладно, посмотрим, что у нас там. Это еще раз в копилку к тому, что рынок не обязан вас слушаться. Вы можете быть правы, но быть правы не в ту минуту. Снижу чуть время экспирации. Сделка лонг. Объясню почему. Я прям, глазом вижу его. Сейчас объясню вам, почему так. Рисуем боковое движение. Нет, не рисуем. Рисуем боковое движение. Вот, допустим, если грубо, да, так, выделим. Чуть повыше возьмем по теням. И по центру проводим горизонтальную линию. Вот такую. Сразу получаем множество точек касания. И визуально понятно, да, то есть становится больше заметно теней, больше заметно областей. Вот отсюда давление вверх идет в нижней половине. Остановись, не убегай. Здесь давление тоже, да, четкое. Здесь сейчас тоже будет рост. То есть от центральной линии, почему я открыл сделку, забыл сказать, потому что я жду роста от центральной линии боковика. Видно его невооруженным взглядом. Горизонтальную линию можем поставить. Вот. Там по теням, по свечам были проколы. Закреплю, вот, да, то есть теперь стало понятно, почему действуем таким образом. Так, в целом движение низкое. Что еще очень важно? Оценивать движение самих свечей в рамках минуты. Если вы долго начнете наблюдать за одним или другим графиком, вы поймете, что, возможно, есть тоже такая закономерность, особенность, так скажем, графика. Открывается новая свеча, стоит на месте, и только к концу минуты начинается какое-то движение. Вот на таких движениях тоже можно зарабатывать, если правильно уметь их отслеживать. Я здесь об этом не позаботился. Ну да ладно, пока все идет вроде неплохо. Тут вообще огромный боковик. Что ж. Окей, для нас главное забрать свою прибыль. 32 доллара, ребята, помните, да? Начинали всего с десяточки. Вот это мне нравится. Такие движения я люблю. Подождем, пока цена коснется какого-то уровня.
очень много анализируешь, когда хочешь качественно показать сделку. Так, боковик. Согласны? Согласны. Поделим его на две части. Ну и логично предположить, что точек давления становится гораздо больше. Здесь, здесь и здесь. То есть логичнее всего цена... она уже начала реакцию. Давайте вдогонку на минуту откроемся. Импульсы хорошие всегда после касания центральной линии. Давайте на 2 минутки. Давайте не будем. Не нравится. Вот, запрыгивать в последний вагон поезда никогда ничем хорошим не кончается. Так, цена к уровню. Пробой. Поехали, 2 минуты пробой. Вообще просто без задней мысли. Сразу же открываюсь в пробой. Смотрите. Просто вот это все за сколько? За 15 минут полностью поглотило все снижение предыдущее. Полностью этот крюк ушел. Ушел просто. За 15 минут огромными зелеными свечами. И последняя свеча у нас была, видите? Она была проколом от этого уровня. Но это пробой должен быть. В рамках нескольких минут должен быть пробой. Говорю это, сам улыбаюсь, потому что цена вообще не хочет меня слушаться. Ребята, таких ситуаций множество. Но их правда много. Бывают такие дни, когда вообще не стоит работать, не стоит торговать, не стоит открывать сделки. И у меня они есть. Когда я сажусь, я вот не понимаю, почему так происходит. Но так не должно происходить. Помните, друзья мои, если рынок не дает вам возможность заработать, уходите с этого рынка нахрен, не нужно на нем сидеть. Потому что наша задача – сохранить свой депозит. Сохранить свой депозит до тех пор, пока не наступит тот самый день долгожданный X. У всех есть те дни, когда сделки залетают в плюс. Откровенно. Мы все такие: о, это наш анализ. Да, это ваш анализ, это то, с чем вы работали, то, к чему вы пришли, старались и трудились. Давай. И этих дней, нужно ждать. Нужно дожидаться по максимуму, стараясь сохранить свой депозит. Чтобы, когда этот день X настал, вы сорвали хорошую прибыль. Таким образом, на дистанции вы зарабатываете. Вы можете на протяжении нескольких дней уходить в небольшой убыток, но потом за один день вы полностью вернули все, что было потрачено. Вот он начинается у нас пробой. Показываю свои сделки, да, для того, чтобы вы не говорили, что какой-то монтаж или еще что-то. Нет, не хочет прокалывать. Блин, заново что ли начинать? Давайте посмотрим чуть постарше. Но уровень есть. Там еще есть множество уровней, которые могут быть пробиты. Не понимаю, в чем дело. Ладно. Добрый день, дорогие друзья. Так. Давайте с сотки. Надо же отбить, да, все, что я потерял. Потерял сколько я? 30 баксов. Надо просто все отбить. На небольшом откате. Сейчас просто перезайдем в сделку. На 3 минуты в лонг не будет никакого снижения здесь, но это уж точно. Если оно будет, сейчас я закрою ноутбук и уйду, будет рост. Должен быть рост, должен быть пробой. Просто немножко не в то время, не в том месте. И это большая проблема разгона депозита. То есть, опять же говорю, мне все равно, получится, не получится. Получится, замечательно, вы увидите это. Не получится, и бог с ним. Но, допустим, было бы у меня сейчас 6 сделок в ряд плюсовых. Я торгую ва-банк. То есть на балансе там уже, скажем, $2000. И на 7-й сделке я закрываюсь в минус. Ребята, с этим ничего не сделаешь. С этим ничего не сделаешь. Ты начинаешь заново. В этом и опасность разгона депозита. Если бы вы хотя бы торговали в 2, в 3 плеча, согласитесь, было бы проще. У вас есть возможность перекрыться, найти более оптимальную точку для входа. Подождать, не спешить, правильно? Правильно. Поэтому не гонитесь за большими выплатами, не гонитесь за большими суммами здесь. Набирайтесь опыта, ведите статистику, записывайте все свои сделочки, общайтесь с другими трейдерами, узнавайте, какие у них успехи, как все это отрабатывает, где они просите у них статистику. Я не верю, что вот в обществе, которое торгует с балансами до $100 000, будут какие-то зажимы.
То есть мы никак не влияем на рынок. Мы не хиты. На ОТС еще возможно 100 тысяч долларов, да, это будет какая-то ощутимая сумма. И то, если это будет сделка открыта на 100 тысяч долларов, вот, на всю сумму. Но такое Pocket Option не даст. Вот, я к тому, что наши там тысячи, гроши эти, ну, они не способны влиять на рынок, сжать информацию, но это глупо. Вот поэтому я ничего не скрываю, я хочу, наоборот, делиться, давать свои знания вам, передавать. В этом же и есть, наверное, смысл жизни, в том, чтобы чем-то научить кого-то, чем-то полезным, чему-то полезному, да, то есть просто свои знания передать. А вот он и пробой, собственно говоря, то, что я и говорил. Ну, может быть, да, он не такой акцентированный, не такой резкий, без каких-то там огромных скачков, но это же пробой, да, то есть был уровень, который я чертил, цена его сейчас пробила. Вот он. Даже если по теням судить, ну, все это пробой. А вот откат. А вот такой же откат. Ну и куда ты придешь? К точке входа, серьезно? Жестко. Ладно, в любом случае, надеюсь, что вам этот видос понравится, вы увидите живую торговлю, как она происходит на самом деле. Как это происходит у меня, у человека, у которого 6 лет опыта торговли. Я не выпендриваюсь этим, я просто говорю по факту, как есть. Есть опыт, мы торгуем. Ладно, 192 доллара мы забрали по этой сделке. Так, ну ладно, где 1 плюс, там и 2 плюса, правильно? Чем черт не шутит. Давайте продолжим. Грех останавливаться на 192 долларах. Так. Подснизим время экспирации, уже слишком растянутый видос получается. Лонг сделка, по сути, тот же самый боковик, который я делил на две части, на две половины. Только единственное, сейчас у нас цена находится в верхней половине. По нижним теням может все это рассмотреть, разглядеть. То есть вот он, да, верхняя половина боковика огромного. Сейчас цена движется в рамках него просто вот к своей верхней точке. Затем будет снижение. Как я вижу, друзья мои. Не кидайте меня палками, пожалуйста, или камнями. Это чисто мой анализ. Я могу и слиться в один день, и отнестись к этому спокойно, потому что я знаю, что завтра, послезавтра, да бог с ним, через месяц я заработаю. У меня был такой период, когда на протяжении 2 месяцев терял деньги. Я систематично оказывался в просадке. За те 2 месяца я, по моим подсчетам, потерял около 300 тысяч долларов, и затем за следующий месяц я их полностью вернул. Но это было то время, когда я еще работал с большими суммами. У меня на балансе как раз-таки было по 100, по 150 тысяч баксов. Честно говорю, радости мало в этом, потому что, по сути, ну да, я там зарабатывал 15-20 в месяц с этого, соответственно, но просто у тебя каждый раз риск потерять 150 тысяч долларов. Это неинтересно. Вот, сейчас, учитывая свой опыт, мне прикольно, ну, честно говоря, мне прикольно делать разгон депозита. Вот я знаю, что я заработаю в любом случае свое в обычной торговой сессии, в которой вы тоже, кстати, можете принять свое участие, она проводится у меня в Телеграме. Ссылки в описании, переходите, смотрите. Вот, я знаю, что свои кровные, чтобы мне хватило на жизнь, там, я заработаю в любом случае. Разгон депозита – это просто такой приятный бонус, который, когда я отдохнувший, свежий, веселый, хочу записать для вас видос, вот, мне тоже какую-то копеечку принесет. Здорово, я считаю, что очень даже здорово. Бум, ну что, еще одна сделка в плюсе со 100 долларов, да, как у меня все прекрасно получается. 347 баксов на балансе. Хорошее закрытие. Остановимся или продолжим? Я думаю, что продолжим. Хотя бы, ну, до 1000 нужно, да, довести. Цель здесь, напоминаю. Цель здесь у графика. Давайте ва-банк. Чуть подождем. Тут у нас случилось возвращение. Это был уровень сопротивления, теперь это уровень поддержки. Ладно, давайте австралийский доллар, канадский доллар. О, кстати, интересно, что с ним. Давно не заходил. Так. Поехали. 2 минутки, да? Сначала новую минуту давайте откроемся, не будем тянуть. Посмотрим сейчас еще на закрепление, будет ли оно в нижней половине. Да, закрепление есть, открываюсь в шорт. Как помните, как я и говорил, если будет закрепление ниже уровня поддержки, я открываюсь в шорт. Так случается, соответственно. Давайте посмотрим помасштабнее, что происходит с ценой, куда она может прийти. Блин, уровней много. Вот эти вот тени, они иногда сбивают, да, с толку тоже. Думаю, вы меня поймете. Непонятно, по каким именно участкам графика строить уровни. По теням или, или по телам. На истории-то уж потом понятно, что себя отработала, тень или тело. А когда ты вот сейчас вживую торгуешь, становится непонятно. Но когда уровень сейчас немножко снизил пониже, запас у цены есть, да, то есть к нему, теоретически, если это нисходящий тренд, цена продолжит свое снижение. Ждем и верим. Первая минута проходит
благоприятнейшим образом, а вторая минута оставляет за собой право голоса. Дождемся и увидим. Когда очень долго проводишь времени за монитором, становится посложнее анализировать. Я обычно делаю паузу примерно раз в полчаса, но сейчас уже сколько? Около часа я за монитором. Ну, раз в полчаса в час – это прекрасные паузы. Просто когда говоришь, больше устаешь. Ух ты, как хорошо, посмотрите, да? Волатильность подросла. 20 секунд у нас еще в запасе есть. Локальный минимум. Черт его возьми, да? Куда же она стремится? Так. Я думаю, я закончу на этой валютной паре. В принципе, мне нравится нисходящая тенденция, которая началась. Уровень я немножко сместил пониже. $667. Почти 3 шестерки. Но этот уровень, мне кажется, логичнее, конечно, было бы сдвинуть. Так, 3 минуты. У меня вопрос просто, придет он к нему или нет. Давайте на опережение, на коррекцию. На самом деле волатильность не такая большая, вы сами это видите. И снижение хоть и происходит, но происходит поэтапно. Видите, участок. Снижение, коррекция, снижение, коррекция, снижение, коррекция. В основном это 3 красные свечи, затем коррекция. 3 красные свечи, коррекция. То есть 3 красные свечи, коррекция, правильно? Ну, вроде правильно. Я ж не дурак. Да, 3 красные коррекции, 3 красные коррекции. Можно иногда зарабатывать и на таких движениях рынка. В общем, одним словом, друзья, разгон депозита не такая простая история, как хотелось бы видеть. Но если долго мучиться, то что-нибудь получится. Логично, да? Сейчас будет подсчитать. Первые 3 попытки у меня неудачные, это $30. И последнюю свою попытку я начал со $100. Если сделка сейчас закроется, на моем счету будет $1281. Таким образом, моя чистая прибыль составит с этой торговой сессии $1151.10. Надеюсь, правильно посчитал? Вроде правильно. Пробовать или нет такой формат решать исключительно вам. Ну, он, с одной стороны, прикольный, да, то есть можно быстренько, неплохо заработать, но можно и до хрена денег слить. Вот если у вас на балансе несколько тысяч баксов, то, конечно, можете играться, потому что, в принципе, ну, я думаю, что 1 из 20 у вас тоже получится там до 5-го плеча, до 6-го плеча, я имею в виду в ряд сделать, там 5-6 прибыльных сделок, то есть с $10 до 1000, в принципе, это не так сложно разогнать баланс. Вот, но выстраивать из этого какую-то прям систему я бы не стал. Друзья, не переключайтесь, потому что сейчас, если сделка закроется, плюс у меня будут деньги на балансе, я покажу вам вывод всего этого. Тени, на что тоже еще стоит обращать свое внимание, это на тени. Когда их становится много, цена готова корректироваться. Вот я покажу вам вывод, покажу, как я это делаю, и вверху над моей головой появится ссылочка на видео, обучающее по тому, как создать свой криптокошелек. Объясняю, я вывожу деньги на крипту, потому что Pocket Option выводит быстрее всего именно на крипту. Я люблю получать свои деньги быстрее всего. Вот, есть несколько там жалоб от кого-то, что-то где-то, что на карту выводит несколько дней, какие-то верификации, потом еще банк начинает голову тоже компостировать. В общем, на крипте такого нет. Вверху появится видос, как это сделать. Все довольно-таки просто. Работает с русскими картами, с любыми другими картами тоже. Итак, момент X, да, $1281 на моем балансе. Все сделки. Друзья, ну, кстати, за 4, да, за 4 плюса получилось. То есть 4 сделки в ряд со 100 до 1200. Итак, как на духу, показываю способ вывода USDT TRK20 электронный доллар. Проще и удобнее всего на свете. $1000 достаточно, адрес криптокошелька вписывается и нажимаете кнопочку «Продолжить». Ребят, все абсолютно. Больше ничего делать не нужно. Никаких верификаций, паспортов и прочего. В истории отображается статус моей заявки. Я получу эти деньги в течение максимум 3 часов. Могу отменить, могу дождаться. Вот просто поверьте мне, 3 часа и деньги будут у вас. Все, дожидаюсь и показываю это дело. Ребята, не обманул. Около 3 часов прошло. $1000 оказалось у меня на балансе. Вот, статус complete. Поэтому с выводом завершаем. Больше показывать нечего. Теперь предлагаю перейти к итогам. Так, друзья, разгонять депозит или нет, конечно же, решать вам. Я даю почву для размышления, а момент того, что принимать ее или нет, остается за вами.
Если видос понравился, был полезным, пожалуйста, лайки и комментарии, это самая лучшая для меня награда. Также не забывайте, что в описании к этому видео оставлены ссылки на мой телеграм-канал, можете пообщаться со мной лично, написать мне в телеграм, я практически всегда онлайн. Спасибо большое за просмотр, до встречи в моих новых видосах, всем пока.